Всем добрый день. Nissan Премьера P12 столкнулся с такой ситуацией, что на улице сугробы какие лежат, что у нас переключатель передачи шумит, когда звук слышно, просто когда немножко делается, и звук такой непонятный, малоприятный, конечно. Стучит, но вроде едет. Кто, если сталкивался с такой темой, прошу сообщить, подсказать. Мало ли кто вдруг, конечно, будет лето, разберем, но пока зимой что-то неохота ездить. Ждем. Как говорится, хороший штук всегда наружу вылезет. О, ждем. Может, кто что подскажет, что можно сделать. Причем не всегда. Сейчас перестало. О, опять стучит. Как будто что-то где-то заедает. Ну ладно. Всем привет, всех обнял.